Всем привет, с вами снова я Кэт Кри И добро пожаловать на мой канал И сегодня будут снова зоопокупки Итак, начнем И первая зоопокупка Это для моей чирийской белочки Дагу Такие вот сэндвичи Стоили они достаточно дешево Три штучки Такие вот, ну, в складе как бы ничего такого нет Ну, посмотрю Дальше идет чай с ромашки Покупала я его в простой аптеке Думаю, у тех, у кого есть собаки или же ⁇ рки, ну, тоже это собаки, поймут, что очень хорошо, особенно ⁇ йорка, промывать так, ну, ромашкой, чаем с ромашки, глазки, так как у них долгая шерсть и попадает в глазки, и глазки слезатся. Дальше у нас идет простая глистогонная таблетка. Дальше у нас уже вот такая вот большая коллекция банки из какого-то типа нутеллы, резиночек. И такие вот я вам показывала. Ну а сегодня я купила еще одну такую маленькую черную. И две вот таких вот. И дальше то, что мы покупаем всегда. Корм клуб 4 лапы мокрый. Он нам очень нравится для маленьких пород. С рисуночком Йорка. Какой здесь вкус, я что-то, честно говоря, не знаю. Дальше я купила три вот таких вот сэндвича. Думаю, ему понравится. Стоили они достаточно дорого, но... Что ж, посмотрим. Дальше я приобрела такую палочку, которую покупаю всегда. Она очень тоже ему нравится. И ест он ее достаточно, достаточно долго. Дальше у нас идет вот такая вот куриная маленькая палочка. Он вот уже хочет ее, ее съесть. Оскар, нельзя. Это вообще, короче, ну, такая вот куриная маленькая палочка. Дальше у нас идет такая же, только с рыбой. И она еще так, еще так раз, как это по величине. Я теперь должна тут снимать, потому что это чудо хочет все есть. И здесь вот такая вот намотанная, как бы, шкура рыбы. Было ее больше, но я уже ему немножечко отдала. Дальше я купила вот такую вот курячую лапку. Он любит курячие лапки, но я попробовала одну, так как Именно такую он... Блин, именно такую он еще не ел. Но как-то мне не очень хочется брать эту фигню в руки, но... Надо. И последнее, что я купила, это вот такой вот свинячий пятачок. Конечно, вообще в руки это не хочется брать. Но это не стараюсь. И все. Это было все. С вами была я, Кэт Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Я вас всех очень люблю. Пока.